Здравствуйте, уважаемые автомеханики, автолюбители и автолюбительницы. Сегодня мы хотим вам рассказать и показать, как устранить стук рулевой рейки с правой стороны на таких автомобилях, как Volkswagen Polo седан, Skoda Rapid, Hyundai Accent, Hyundai Solaris 2 и Kia Rio. Это можно все произвести, не демонтируя рулевые рейки, в течение получаса. Значит, ремонтная втулка от фирмы АМТ представляет из себя алюминиевый фланец с 3 отверстиями с внутренней резьбой для дальнейшего демонтажа этой втулки, вовнутрь которой запрессована втулочка из высокопрочного полимерного материала антифрикционного. Также фирма АМТ предлагает нам вот такой съемник для дальнейшего демонтажа этой втулки. И вот такой немаловажный съемник для демонтажа заводского стопорного кольца, заводской втулки, вместо которого мы будем впрессовывать втулки от фирмы АМТ. Втулки изготовлены в двух видах. Это значит получается втулка на Volkswagen Polo, Skoda Rapid и ремонтная втулка для корейских автомобилей Hyundai Accent, Hyundai Solaris 2, Kia Rio. Как я уже говорил, это все можно сделать быстро и качественно, не демонтируя рулевые рейки в течение получаса, не покупая дорогостоящих ремонтных комплектов, не тратя кучу времени на демонтаж, сборку, переборку и монтаж рулевой рейки. Далее мы перейдем к практической части. Так, сегодня это уже 3-я машина, которую мы лечим. Боремся со стуками с правой стороны. Volkswagen Polo. Наш супермеханик Али. Нужно снять колесо. Переднее правое. Хорошо. Так, значит, снимаем колесо с правой стороны. Рулевой наконечник с рулевой тягой. Рулевой наконечник можно не трогать, если он в нормальном состоянии. Оставляем его так же, чтобы в дальнейшем не делать развал схождения. Так, оттягиваем пыльник, выворачиваем руль в левую сторону до конца и наблюдаем люфт. А свет есть, Али, у тебя? Это не видно. Так, одну секунду. Свет не падает. Вот подойти. Ага, вот так. Все видно. Так, вот наблюдается люфт. Приличный такой люфт рулевого вала относительно корпуса рулевой рейки. Необходимо зачистить место монтажа втулки. Так, откручиваем рулевую тягу с помощью такого самодельного ключика. При этом руль вывернут в левую сторону до конца. Смотрим на вал. Дефектов не обнаруживаем никаких. Ржавчин нету. Следов износа тоже нету. Руль выворачиваем до конца в левую сторону. Так, и внутри мы наблюдаем
имеется втулка заводская, стопорное кольцо, которое мы должны вытащить с помощью съемника. Выворачиваем рулевое колесо в крайнее правое положение и вставляем съемник. Как видите, съемник помещается между рулевым валом и стопорной втулкой. Заводим машину. И прерывистыми движениями в левую сторону. Стоп. Обратно. Перемещаем втулку. Подбиваем. Стоп. Обратно. Перемещаем втулку. Выдавливаем. Влево. Стоп. Перемещаем втулку. Влево. Крутим руль. Ага. Стоп. Стоп. Обратно. Вправо. Перемещаем втулку. Влево. Еще. Стоп. Назад. Влево. Так, вот заводская втулка у нас демонтирована. Вместо этого стопорного кольца мы установим втулочку АМТ. Смазав литиевой смазкой вал, далее мы одеваем втулку АМТ надписью, чтобы надпись АМТ смотрела на мастера. Молотков ничего не надо, она спокойно одевается на вал. Далее закручиваем рулевую тягу. Рулевая тяга нам будет служить как упором для запрессовки этой втулки. Втулка запрессовывается на заведенный двигатель выворачиванием руля в правую сторону. Заводим двигатель. Присадить ее сперва равномерно. А руль выворачиваем в правую сторону. Втулочка запрессовывается. Руль стал тяжелее, да? Теперь прерывистыми движениями нужно будет сильнее усилие на руль. Да, еще сильнее. Смотрим, чтобы втулка постепенно запрессовывалась до упора. Можно сильнее. Все, втулочка на месте. Выверни руль в левую сторону до конца. Проверим люфт. Так, до конца, да, вывернул люфт, руль. Угу. Так, затягиваем рулевую тягу. Двигатель можно выключить. Все, хватит. Так. Али, проверь теперь люфт. Все, люфтов никаких нету. Отлично. Заранее закупаем хомут диаметром от 40 до 70 миллиметров можно. Или вот такой пластиковый хомут
Далее все собираем в обратной последовательности. Главное, самое главное, смотрим на наличие дефектов пыльника. Уважаемые автолюбители, автолюбительницы, обязательно загоняйте свою машину на СТО и проверяйте все пыльники рулевых реек, шрусов и так далее. Это продлит жизнь вашим деталям. Не вашим деталям, а деталям вашего автомобиля. Также фирма АМТ в каждое свое изделие вкладывает подробную инструкцию по монтажу этой втулки. Это сделать легко и быстро. Рулевой наконечник прокрутился. Наш супермастер его стопорит. И последний штрих. Устанавливаем колесо. Не забудем затянуть болты. Наш экстра-мастер Али справился с задачей ровно за полчаса. Город Шымкент, 2021 год, весна. СТО Вагер. Так, и проверяем. Нормально, не стучит, да, все? Все, отлично. Теперь едем тестить. Это уже наша третья вылеченная машина. Перед тем, как сделать видео, мы протестили на двух автомобилях. Первый автомобиль был у нас Шкода Rapid, второй автомобиль Volkswagen Polo седан и третий автомобиль, то же самое Polo седан. Тестили 2 месяца назад, пока жалоб не было от клиентов. Не забываем затянуть колесо. СТО Вагер. Имеется магазин, очень большой ассортимент запчастей для автомобилей ВАГ. Алло. Также у нас имеется большой ассортимент автозапчастей БУ, привезенных из Японии, Арабских Эмиратов и Европы. Всем спасибо за просмотр нашего видео. Надеюсь, оно было для вас полезным. Всем удачи на дорогах. Не превышайте скорость. Берегите себя и окружающих.